Пляжное христианство — это ветер. Привет, друзья! Сегодня видео снова из леса. И это Линда, Рекшино, Нижегородская область. Недалеко совсем от города. Любимое мое место — уединение на природе. Рядом речка Линда протекает. Сейчас осень, сами видите. Зеленые только сосны. Но это нисколько не мешает наслаждаться природой. Я хотел просто отдохнуть. Недавно посмотрел, буквально позавчера, видео Олега Бокова, такого продвинутого и очень популярного адвентистского блогера. Вот, он сказал, что он устал. И что он решил сделать себе ретрит. То есть небольшой отдых, если говорить по-русски, от постоянной работы. Потому что у него возникает уже опасность выгорания. Занят постоянно, у него дела, работа, съемки и так далее. А для человека верующего такая ситуация весьма опасна. Я помните, наверное, в июле, кто смотрел мое видео, моя встреча с Богом, с моим арт-директором, который я снимал в лесу, в Чкаловском районе, тоже в своем любимом месте, где я всегда за грибами ходил, когда жил там на даче, пока мы ее не продали. Вот. И там я молился об успехе своей духовной, музыкальной, блогерской деятельности. Хотел бы сразу сказать, что, конечно, слава Богу, Он благословляет, и есть подвижки, есть успехи небольшие, конечно. Слава Богу, я записал сингл новый, который называется «Ненапряжное христианство». И мы его выкладываем потихоньку уже в группу. И где-то в ноябре, через месяц, наверное, будет выложен полный сингл и на площадке, и в ВКонтакте. И там люди смогут его слушать. Вот это большая победа. Слава Богу, за это я прям рад. И счастлив, что удалось вот так вот победить. Олег Боков для меня, в какой-то мере даже эталон христианского блогера. Может, как сам человек мне не очень нравится, но тем не менее, как он работает, это действительно похвально. Это действительно человек отдается делу. У него больше 100 тысяч подписчиков в его канале. Против моих 570 с чем-то это на данный момент. А у меня растут их количество. Иногда до 20 в день прибавляется, иногда больше. Слава Богу, тоже за рекламу, за деньги, которые у меня есть, чтобы это рекламировать канал. Спасибо вам, друзья, мои зрители, подписчики, за то, что вы комментируете и лайкаете все мои видео, потому что, на самом деле, если бы не вы, то, наверное, трудно было бы продвигать этот канал свой. В общем, как говорится, слава Богу за все, и за блогерство, и за музыку. Конечно, я тоже сегодня себе сделать решил такой небольшой ретрит, то бишь отдых духовный, потому что, последние 2 или 3 недели я уже даже сбился со счета, у меня вообще выходных не было толком. То есть суббота, воскресенье постоянно приходилось без конца работать. Это и по переводам, и фотосессия была там для обложки нового сингла. Записи были. В общем, я сейчас не помню. Там много чего приходилось делать. Вот. И съемки никто тоже не отменял по средам. В общем, много всего было интересного. И я просто люблю приезжать сюда на Линду, в Рекшино, гулять, купаться, когда летом тепло, жарко. Речка-то холодная, очень холодная, такая прохладная, прям сочная такая. Вот, и там она мелкая, но есть глубокие места, где можно так заплыть и так, на одном месте плыть, потому что течение сильное, оно тебя несет, и ты куда-то плывешь, на месте. Просто против течения, когда ты плывешь. Мне здесь очень нравится. Сосны — это мое любимое дерево. Вот и с детства как так получилось. Мне нравится запах сосен. Я ходил сейчас, нюхал эти сосны. Мне нравится запах смолы.
Вот, и, в общем, каким-то чудом я тут сейчас набрел на эти качели, на которых сейчас качаюсь. Люблю на них кататься, вспоминать детство. Так что вот качаюсь, так сказать, на качелях. Да, вот я, знаете, думал сегодня также пойти там в спортзал, так сказать, прокачать тело немножко. Как бы со вчера я там был уже, так неплохо прокачал. Вот, получил, так сказать, для тела все удовольствия. Вот, и, так сказать, обогатился эмоциями, кровью, тестостероном и прочими делами. То есть, в общем, тело получило то, что хотело. Вот, а дух-то как-то вот нужно было тоже прокачать. И поэтому я решил как-то вот так, интуиция, которая есть Божий голос в человеке, она мне просто подсказала, что давай, поезжай в Рекшино, отдохни там, погуляй, сними видео очередное свое лесное и расскажи людям о том, как ты себя чувствуешь, о чем ты думаешь, о чем ты мечтаешь. И вот я сейчас как раз вам рассказываю обо всем том, о чем я мечтаю. И поделиться хочу тем, о чем я обычно в видео своих, которые снимаем по средам и выкладываем в субботу или пятницу, обычно я там не рассказываю, потому что там в основном фиксированные темы. И сейчас вот я как раз еще осталось 2 или 3 видео снять про православие, не истинную религию, то есть это библейские доказательства. И как раз вот где-то в середине ноября эти видео закончатся, потому что уже все доказательства будут рассказаны. А дальше уже другие темы начинаются. Я как раз вот в своем таком личном видео хотел вот просто рассказать о том, о чем я мечтаю, о чем я думаю, к чему стремлюсь. Конечно, я тут в последние пару дней набрел на интересные видео в YouTube по поводу адвентистов. Как-то странно, и так в рекомендованных начали выскакивать, потому что смотрел материалы про адвентистов. Кто знает, а кто не знает, скажу. Вот. Я был адвентистом 6 лет, с 92 по 98 года. Как раз это их время расцвета, там первые евангельские кампании, там Картер и прочие дела. Я от них ушел в 98-м, потому что уже невозможно было там находиться из-за того, что была действительно духовная атмосфера очень скучная, мою музыку там не принимали. Потом я понял, что Эллена Уайт это не Божий пророк и так далее. Я сейчас не буду в это углубляться. Так вот, я посмотрел видео про адвентистов, правда, там один баптист, в общем, разоблачает ложь Эллены Уайт, что они там первым делом начали со лжи, там считали дату, когда Христос придет, потом они решили вывернуться, мол, он не пришел на землю, он пришел в какое-то там святилище. Святилище это земля, в общем, они навертели там с датами, там бог знает что, какой-то ужас вообще. В общем, я тут еще тоже увидел в рекомендованных видео, фильм называется «Скажи миру». Это художественный фильм, оказывается, сняли адвентисты, на русском языке уже перевели все там. И этот фильм об истории адвентизма, то есть с самого начала до, в общем, возникновения как организации. И вот с чего они начинали. С Миллера, вот этих вот проповедей о втором пришествии там, и прочее. То есть и до 1875 года, по-моему, повествование продолжается. Когда там Эллена Уайт уже там активно пророчествовала. И тут показано, как она вот пророчествовала. То есть ее состояние, действительно, транс, какое-то попадание в какие-то там состояния, миры и так далее. Я сейчас не собираюсь это все разбирать, честно говоря, потому что я думаю, может быть, отдельное видео как-то сниму про то, что я думаю по этому поводу, потому что я еще в адвентистские времена, по-моему, еще в 95-м или 96-м году,
когда у меня был сильный кризис веры, я не знал вообще, что делать дальше. Я как раз написал статью про то, что мы должны отойти от лжепророчества Элены Уайт, потому что это не библейские пророчества вообще-то. И что Библию нельзя познавать через призму ее слов, взглядов и так далее. То есть у меня эта статья в черновиках сохранилась, и очень много лет. Она там написана была в 96 году еще ручкой. Вот я думаю, что сниму это видео. Естественно, я не собираюсь там заниматься черным пиаром против адвентистов, хотя тоже на них, грубо говоря, зуб имею, потому что я был не очень хорошо воспринят со своим творчеством в адвентистские времена. В 90-е годы меня сильно зажимали, не давали петь там, и выступать, и вообще считали мою музыку совершенно не христианской, какой-то мирской, как они называли, считали меня артистом. Артист — это у них ругательное слово. И то, что они там блеяли на своих собраниях, это у них считается нормальным пением. Простите, нам явно не по пути, потому что Бог не запрещает и бодрые танцевальные песни, и Библия это не запрещает. Поэтому я всегда любил харизматическую музыкальную культуру. Но это единственное, что мне у них нравится, потому что богословие у харизматов нулевое вообще. И единственное, что мне нравится у них только музыка. И я когда начинал готовиться к своему курсу, циклу видео «Православие, неистинная религия. Доказываем Библии», то мне пришлось обращаться к адвентистской литературе, если честно, и к баптистской литературе. Потому что харизматы, к сожалению, ничем не помочь не смогли вообще. Они не смогли ни литературу порекомендовать, ничего сказать не могли. Но очень хорошо, что в этой литературе, так сказать, взгляды Елены Уайт абсолютно за кадром остались. То есть там исключительно библеистика, сравнительное богословие, и это уже, похоже, современные такие богословские исследования. То есть Елена Уайт жила в 19 веке, начале 20-го, о православии она ничего не знала, и понятное дело откуда. Если она жила в Америке, в какой-то глуши там. В общем, она даже, наверное, и слова-то такого не знает. Не знала. Orthodox Church, да, православной церкви. Единственное, что она знала только католической церкви и каких-то протестантских деноминациях своего времени. Я, конечно, рад, что у меня были адвентистские источники, такие, совершенно библейские, так сказать, доказательства. Но, тем не менее, если получится, я, наверное, расскажу все-таки про Елену Уайт там и прочие дела, то есть как я относился к ней в те годы. Много уже лет прошло с того времени, как я ушел от адвентистов, но, тем не менее, я частенько вспоминаю о них. И вспоминаю это время как какую-то романтическую юность. Оно и понятно, но мне тогда было сколько лет? Когда я у них был, это от 16 до 23 лет я там был. 22. Да, до 16 до 22 лет я там был. Как раз время такой юношеской романтики. Естественно, как говорится, это самое такое яркое время было в моей жизни. Было много хорошего там, но и плохого тоже, к сожалению, тоже было много. Фундамент веры именно зародился там. То есть заложен был именно в адвентистские времена. А дальше уже шло развитие, я взрослел, понимал что-то совершенно по-новому, и это нормально. Я прошел и православный период, причем второй раз, с 3 по, может так, 9 год, семинарию. То есть все наложилось друг на друга, и, как говорится, я познал, так сказать, свои любовные стремления, и любовь большую в жизни познал, то есть, и, так сказать, плотские устремления, духовные, то есть, все я познал, много чего я знаю теперь,
как говорится, из этого складывается опыт. Я уже взрослый человек. То есть мне уже 45 лет, скоро 46 будет, вот меньше, чем через месяц уже, кстати, 19 ноября. Так что, если кто хочет, поздравьте меня с днем рождения, там, я буду очень рад. Ну и вот какие стремления? Конечно же, музыка, песни. Да, я занимаюсь переводами, да, у меня собственное агентство, да, мне нравится это делать, честно говоря, конечно. Но я всегда был артистом в душе, и мне хотелось заниматься музыкой, я хотел петь на сцене, хотел петь песни, записывать альбомы, выпускать их, продавать, так сказать, жить на это. Я думаю, что удастся продвинуть мое христианское творчество среди людей, потому что я чувствую, что есть потребность в нем. Так как Бог мой арт-директор, Он показывает мне внутри, в душе моей, с помощью интуиции, как надо дальше двигаться. Есть определенные замыслы, задумки. Делюсь со своей командой, люди как-то подсказывают, корректируют, там, говорят, что, мол, лучше так, лучше так. Сейчас вот все самые главные силы надо бросать на новый полноформатный альбом. «Ветер юности» называется он. Я уже придумал ему название. Это песни старые мои, там, 30-летней давности, 20-летней давности. Это еще со времен Адвентистской церкви, первого периода православия, начала 90-х, когда мне было 15-16 лет. И эти песни будут аранжированы совершенно по-новому. Свежо, динамично, драйвово, чтобы они качали молодежь. Провел такой эксперимент с музыкой. Я решил парочку песен на компьютере в программе по обработке звука ускорить на 20%. Вы знаете, вот я не ожидал даже такого прекрасного эффекта. Появилась динамика, появился драйв, появился темп. То есть песни как-то по-новому заиграли, по-новому заиграли новыми красками. И, то есть нет вот этого адвентистского вытягивания кота за хвост, или хуже за яйца. Извините меня, песни поются, там растягивается темп до безумия просто. Что уснуть или повеситься хочется. Вот, например, вот я вспоминаю, как в 90-е годы мы пели, это вообще. То есть медленно все, заснуть охота просто. А тут я вот взял песню «Там на Сионе», которую Надя Усачева написала, и Андрей Кукунов аранжировал еще на Корге 01, там, в 95-97 году, уж не помню, когда это было. Так вот, эта песня, она настолько медленная была у него, просто, вообще скучная. А тут я ее ускорил, и, мам дорогая, там вообще, прямо вот реально вот темп, драйв, динамика, темперамент какой-то появился. Но с учетом того, что я пою достаточно страстно, в хорошем смысле, конечно, потому что я бесстрастно петь просто не могу, иначе просто, зрителю скучно будет это все смотреть, и слушателю слушать. И я думаю, это уже интересно. Или, например, песня «Эту любовь мне не понять». Наверное, может быть, знаете, это тоже популярная адвентистская песня. Я тоже хочу ее сделать. Я сейчас напою там припев, может быть, вспомните, кто знает. Эту любовь мне не понять, эту любовь не воспеть. Бог в мир пришел как человек, а сам на Божьей любви. Наверное, помните, да? И вот я решил эту песню тоже ускорить на 20%. Взял старую фонограмму, чисто для демо-варианта. Знаете, она зазвучала совершенно по-другому. Опять же появился темп, динамика, краски, драйв такой. Потому что песня молодежная.
А так как у адвентистов молодежному служению уделяется очень много внимания, и там у них отдельные даже молодежные богослужения проводятся, помимо общих. В основном по пятницам там у них бывают они. И вот я такой, ну совсем другое дело. То есть как-то вот зазвучала песня, зазвучала совсем по-другому. То есть как-то, ну вообще приятно стало слушать-то это все. Кстати, вот эту песню, эту любовь мне не понять, я собираюсь аранжировать в стиле Ace of Base. Ну, если кто знает, там у них была песня Eyes of the Sign. Там такие ударники классные, ну, это сампл какой-то, луп, я уж не знаю, что они там его делали в 90-е годы, но мне очень нравится. Вот очень такие же ударники использует Джессика Джей в песне «Касабланка». И вот там просто можно взять вот из пустого участка, где ударники идут без инструментов, полностью одни соло ударные, и вырезать, и получится классный луп вот такой вот. И самое интересное, что я еще битбоксом попробую в начале этой песни запустить, вот там на собственном ртом изобразить ударники, это умеют делать. И вот, услышите, получится очень неплохо, я надеюсь. Плюс еще многоголосный бэк-вокал там такой. Если кто уже послушал, а кто не послушал, рекомендую послушать песню «Ненапряжное христианство», то там я вообще сам с собой хором пою. То есть записали меня, по-моему, на 6 или 8 дорожек. То есть там, представляете, 8 человек поет меня, да? Такой хор. Высокие, средние и низкие ноты. Очень красиво получилось, просто вообще шикарно. Мне очень нравится, как меня записали. Это прям песня делалась на одном дыхании. Я просто чувствовал, что реально Бог благословляет писать эту песню. Несмотря на то, что она довольно жесткое обличение РПЦ. Но видно, что Бог благословляет ее обличать, потому что это назрело уже все. Назрело, и это не только там, ну, такое обличение, а мол, все плохо. Но, как вы, наверное, слышите, в припеве там призывается к свободе человека, к духовной свободе, чтобы духовной жизни была убогой. То есть есть выход из этой ситуации. Вот такой вот. Где нет церковных стен, где свобода духовная. Вот и все. Это самое главное. Поэтому свой замысел, да, альбома «Ветер юности» я вижу в том, что я просто спою старые песни о главном, о Боге. Вот он главный у нас. И спою их совершенно по-новому. То есть даже адвентистские песни я спою так, как никто их раньше не исполнял. В таких аранжировках, которые даже харизматы не отваживаются делать. То есть я вот сделаю это все достаточно вкусно, сочно, современно, в тренде времени. Вот, но с вкраплением 90-х, так сказать, ну, то, что я люблю, потому что это моя юность. Вот, в общем, такая мечта у меня есть, и поэтому, друзья мои, было бы классно, если бы вы молились вместе со мной за успех данного альбома. Ненапряжное христианство — это ветер перемен, освежающий пространство там, где нет церковных стен. Оно несет всем радость и свободу в Боге, чтобы жизнь духовная не была убогой.